У нас сегодня очень, очень интересная людина. Особенно, я уже придумал, что я буду его не знаю, что воно ему сподобается. Це э, фронтмен э, групи Гран, э, Грань, Грань, -Алоя. Грань Алоя. Олексій Карташов. Леш, привіт. заходь сюди ну, до проходь нас. Проходьте до нас. Знаєш, я вже думаю, ти кажеш, ти, ти, ти розпочав Сережа казати, я не знаю, чи йому сподобається. Я вже думаю, зараз Леша розвернеться. Я такий, чи, чик-чик, а ну у вас в бані знає? не пішов. Меня... Дарі дорі, хлопнули, він вийшов. У мене поки один питання возник. А що Настю на вулицю вигнали? Вона бідна, я мог стоїть. А вона любить. Е, Вони сигарету дали, щоб не так скучно було. Ні, е, ні, вона, вона, вона любить. Е, Леш, ми за здоровий mm. спосіб життя. Ми за здоровий спосіб. Ми Правильно. не палимо, я не знаю, що нам зараз на себе робити. Я думаю, що палити вона не буде, але в першу чергу ми кажемо, що ми того не робимо. Е, чому? Ну, Сьогодні, бачите, в нас е, субо чоловічий ранок буде. Ми зараз на якісь чоловічі теми поспілкуємося. До речі, ну, да. яку музику граєте? Чоловічу ж е, якусь Граємо, Іграємо, ну, звісно, виключно мужську музику, але по чомусь так виходить, що група відповідно, для ну. дівочок. А скільки хлопаків? -хло П'ять П'ять пацанів, так. Да. Музика для дівочок? Не, ну пацаняча группа, как А какие, какие, для какие, какие группы? Какие, вот, в каком стиле вы играете? Стиль музыки это такой, как бы правильно сказать, ультрадинамический, гиперфалистический, тычка пын достала трансовый рок с элементом каких-то э, замутных нот. Ага, хорошо. <служдая> uh -huh. А вот а пор, чтобы э, <с comunque> сиди в четыре музыки и сказал, что? скорее нормально. наверное, Если бы я учился где-то именно по музыке, меня бы исключили. Наверное, на первом курсе сразу же. Не научился, не, не, Все сами. Просто как бы вот оно тут внутри вот как-то в какой-то один момент в жизни пришло. Не, Леш, ты понимаешь, я в обучении не а но на самом деле, ты знаешь, у меня тоже в середине сидит очень много, но я, как начинаю что-то играть, або, дай Боже, спевать, то завертаются в ухо, и, короче, мне только слон на ухо э, ставало, что он с него и не слазит до сих пор. Так, э -э то, что говорят, это не надо обращать да, внимания. Надо разумно. просто делать и все, и получать Душа кайф. Да, когда ты от этого получаешь кайф, люди будут это видеть, они будут это чувствовать, и их самих будут прописывать. Ну да, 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 да Леша, скажи мне, то вы играете рок, Який? Альтернативный, Який? По сути, ну, если нормального, вот, да, по-честному, то это вот, альтернативный power поп я бы так сказал. павер да. да. То есть смесь нескольких разных направлений, то есть драйвовая, кочевая музыка, но с элементами там и хип-хопа, и фанка, то есть речитативы, скрейч, то есть угу. вот такое. Же вот. прикольно. Взагалі. Нет, знаешь, я тебе скажу честно, я, я скажу честно, буду отвертым. По грань Алоя вже, ну, 138 тысяч миллионов разов. знал, знаешь, что есть такой гурт, но честно, Я часто кажу, ніколи не доводилось Ну, чесно, можливо, тому що мало хожу по місту, знаєш, в нашій ці пабі, треба виправлятися, я зрозумів. Треба Надо більше Надо, да. більше обов'язково розвиватися. Десь якісь концерти десь будуть у вас? Десь, uh, вот наміщається у нас якраз презентація кліпа в mm. вот этого кінці цього місяця. В да. кінці цього місяця. Все, обов'язково тоді ти десь нам кинеш якийсь маячок, я обов'язково хотів би прийти подивитися цю допустим. Да. През, презентація кліпа, якщо э... ти не прийдеш, ми тебе просто не на концерти. Це <laughs> <кстати>, нормальна штука. Клипа. Це на писью, на да, это клипы. Это клипы Это на новую песню, на старую песню? песня была написана когда-то уже, по сути, очень давно. Мы ее uh -huh. решили в связи с событиями в стране, вот, когда начались майданы, мы решили ее как бы реанимировать, потому uh -huh. что она, ну, очень, я бы сказал, за так, актуальна, актуальна, да, актуальна да, на сегодняшний на, на сегодняшний день ее актуальность не спадает, я думаю, не спадет в связи с событиями еще вообще как бы в ближайшее время явно. Uh -huh. Вот, поэтому мы как бы решили, что эта песня, она должна подтолкнуть, вот, уже сознание людей как-то поменялось, люди стали думать уже как-то по-другому, uh -huh. они уже почувствовали какую-то некую свободу. Вот, свое какое-то влияние на происходящее вокруг и эта песня должна подтолкнуть тех кто скажем еще у кого есть еще стадный рефлекс то есть помочь открыть им глаза да и как бы uh -huh. осознать что все таки как бы они живут вот в сегодняшнем дне в котором происходит вот то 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 то, -то да она uh -huh. снимала клип Снимали здесь, в Мельницком Было две локации у нас. Одна вот за Южным Бугом, там вот, ну, природа такая классная. Там угу. мы, мы хотели вначале пригласить взрослых вот пацанов, казаков. Есть такое, как бы, вот, ну, организация Краевое Казанство в угу. Вот. Потом появилась идея другая. То есть, по сути, уже в Украине выросло целое поколение людей, которые уже стали взрослыми, да, которые уже там не, не только там где-то там это самое, а которые уже, как бы, мысль принимают участие, как бы, вообще в жизни страны да вот и мы решили показать что есть люди которые подрастающее поколение которое как бы уже тоже мыслит в эту же сторону то есть патриотично как бы правильно да и свободно самое главное поэтому мы пригласили молодых скажем людей девчонок, мальчишек таких в возрасте 12, 13, там, 15 лет, чтобы как бы, показать в этом клипе вот, другим как бы, mm -hmm. жителям страны, что э, есть вот, как бы, уже вот, подрастающее поколение, mm -hmm. которое уже в этом возрасте как бы, осознает, что происходит, и как бы, понимает, что свобода все-таки это очень важно. Я вы с тобой ты знаешь, что на самом деле, на самом деле, то, мы уже как-то на уровне, скажем так, изменились полностью думками и так далее, еще действительно мы как-то рухаемся, принаймні, пока что моральные думками в Європу, то це точно, дай Бог, воно ще почне скоро рухатися е, всією країною туди, і всіма нашими діями і так далі. Е, знаєш, мені, нецікаво, не цікавить одне запитання, я думаю, це всіх. Е, звідки пішла назва групи? От що це? От я тільки хотів запитати, знаєш, я тільки 131, я переконаний, що це задавалося вже, напевно, 000, 800, 700. Мільйон, да? да. Це, це 100 відсотків. Мільйон 132 рази. От зараз 133. Розвищав, <світна> да, uh, названня групи прийшло просто спонтанно, как-то вот случайно, ну, где-то вот, наверное, как вообще, как песни вот рождаются, да, у многих людей они приходят как-то вот случайно, такое ощущение. Что никакого... в том, что... Мы не нет, понимаем. мы не пытались вложить в это какой-то определенный смысл, то есть просто, ну, название прикольное, у меня, например, оно вызывает какие-то ассоциации такие, вот, алоэ, как бы, то есть растение зеленое, да, да то есть зеленый цвет весны, любви, то есть что-то хорошее, позитивное, вот, и грань, то есть это что-то более такое четкое, определенное, то есть есть некая определенность, одновременно с этим ее абсолютно местами нет. Да, вот в mm -hmm. нашем творчестве, в нашей музыке, в текстах тех же. От от, то, для меня грань алоэ это вот край листочка. Ты знаешь, ты тебе тран, когда раздар себе руку, там жалоя, можно накладаться. Да, да, да. Ты брать грань олоя и теляпий себе и вашу музыку І Оно лечит, да, и заряжает позитивной какой-то энергии, и ты такой раз, уже хлоп, огонь, как в кино, ничего нет. Ты сказал, что у вас пять хлопцев в группе, да, вы всі? В школе на хоровом, вот это все так забиралось. Не, мы ходили в баню. А, uh, вот, а после нормальное. оттуда вошли и репетировали, ну, то пели то Все песни. нормальные люди спевают в ванне, но так как он там сам в ванне, ты гур, гурт ты не сберешь, а вы в баню uh, ходили несколько uh, человек, спевали да, бане? Да, да, и мы после бани, когда расходились по домам, то мы очень много всего пели и решили, что это наше призвание. То есть ты в пятну ходила, А до бани? Я по баням не хожу вообще, как бы, то есть у меня дома есть ванна, все нормально. Ты в дому Да, да. Вот, с бас-гитаристом, например, mm -hmm. это вообще мой друг еще с детства, зовут его Дима Двойнос, вот, мы еще с детства дружим. И как бы, как он, так и я, мы начали заниматься музыкой еще со школьного возраста. Вот, в разных группах играли, то есть mm -hmm. вот такое. Ну, а потом так получилось, что мы пересеклись и как бы в одной команде. Вот, Костик Клавишник, то мы с ним знали друг друга до того момента, как он пришел в команду, наверное, уже лет... 5-6 как минимум, а то и лет 7-8, наверное. Вот. Он долгое время, кстати, нигде не хотел приходить в группу, мы ему много раз предлагали. Вот. Он там в разных других командах принимал участие. Вот. Потом в какой-то момент он пришел и все, и задержался вот с нами уже на кучу лет. Ага. вот. Илья Диджи, это есть вот у меня тоже Друг э, диджей mm -hmm. Тарска, mm -hmm. вот резидент ночного клуба Шторм, э, тоже с детства с ним дружу, очень такой позитивный, классный, добродушный человек. Вот он меня познакомил с Илюхой, которого вот сейчас работает э, с Крейчером в нашей команде. Вот, э, ну и Артем Барабанщик, он вообще, кстати, из другого города. Получается, у него такой, он эмигрант. Вы по скайпу репетируете? Не-не-не, по смс-кам. По смс-кам шахрайский. Да, чуть-чуть. Задержка с Леганса. тум Да. Да, да, да. Вот. то тема он родился вот в Каменце потом проживал в и теперь в Хмельницком и вот так вот получилось что мы друг друга mm -hmm. нашли вот сейчас он сколько а же роки в гурту взагалі э, с 2000 сейчас я вспомню сейчас 2015 да <laughs> 2010 так. да да это как в там 5 роки. а 5 какая 3. сейчас песня да пять <laughs> <5 Вот. laughs> років гурту да, ну, 5 5 лет вот крем вот крем того что в два раза будет дозвонить парший клипчине э, 4... Четвертый, единственно два клипа, которые первые делались, они делались, это была еще чуть-чуть другая команда, в которой не было всех вот этих людей, которые играют сейчас с нами, и по-другому называлась. Вот, но в итоге так получилось, что творчество твоей группы, оно вот перелилось уже в новую команду, ну получается, что мы поменяли в какой-то мере и стилистику музыки, и некоторые люди поменялись. Ну и мы пришли к выводу, что есть смысл поменять название, потому что по сути группа уже совсем не та. А то есть вы нибудь раньше да? да раньше назывались по-другому. А сейчас назывались? Назывались Марсель когда? Марсель. Ну, оказалось еще, что есть там рэпер какой-то там в Москве еще. Тут да. а, гр... то есть вы, решили, чтобы не было Да, безотканья. мы решили, что зачем. Поэтому... Вот Марсель Рок и Марсель Рэп. Марсель Рок, Марсель Рэп. Да, да. Еще какие-то, дай бог, место в Франции это все, это да, и все. да, есть, такой город во Франции? Ох, елки-палки. Правильно сделали, что вам не назвали. Да, да. грубо говоря, Граня Лоя, ему не 5 лет. Душа меньше. Ну, по сути, вот в этом году будет как раз вот 5 сентября, это как бы у нас для нас день рождения команды. Самая грандиозная, как раз. Да. Тут будет 5 руки. Да, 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 да крим криму то, что ел за раз у вас четыре клипа какие-то не знаю фестивали я не знаю какие-то сдубутки, еще есть в коллективах? Ну, каких-то скажем там именно <coughs> фестивали, на которых мы mm -hmm. там занимали какие-то места там у нас такого не было, то есть мы в основном ездили по тем фестивалям, где по сути это просто глобальных масштабов mm -hmm. концерт, э, вот то есть ну обычно концерт это так, а mm -hmm. вот фестиваль, там много групп, много разных артистов, куча mm -hmm. людей, более как бы оно энергично, классно, подрывно, вот то есть по большей части вот по таким вот фестивалям mm -hmm. Ну да, сам. Ну, ну, Тут вот. таким кино. А, был фестиваль, который вот мне очень понравился, «Руросько». А, ну как бы будет в этом году или нет, не знаю. Вот, Дай э, проходить. В Тернопольской области… Э, Слово «Руросько». Не-не-не. «Борожаны» называется, так как поселок городского типа, что ли. Там очень классная, красивая природа, там горы, вот ну как типа тофтры, как у нас под Каменцем. вот на фоне их стоит вот сцена, и там собирается куча людей, там есть, кстати, такое как бы родник, который вот в некий такой ставочек, что ли, вот, mm. и там вот люди купаются, там температура воды держится круглый год 5-8 градусов. О, oh. там холодная водичка. Да, да, и мы вот были там вот Целюще, летом. еще певно. Ну, в какой-то мере, да. Мы были там летом вот в июле, ну, и как бы я вот, -вот пиво не пью, например, не люблю что-то не мое. Пацаны, кто напился там пива, и под жару оно как бы чуть-чуть там что-то дало. Мы приехали туда, как, как занырнули, оттуда выныриваешь, тебя всего сжимает, ты аж дышать не можешь такое то mm -hmm. самое. И сразу приходишь в себя, вот. Ну, бачите, ну, також хлопці, бачите, за здоровий спосіб життя приймати е, такі прохолодні про е, душі, я б навіть сказав, бо да. залазити да. в, холод... в холодну на фестивалі ручушечку. і приймати да, хорошувати. Да. Не, доручі... не, не, не пити, як дехто там поїхав на фестивалі і заливає сливо. Це от нормально, поїхали хлопці про поїхали. життя. Пиво не п'ють ну, граня лоя, да, є колектив. Скажи, от я настільки розумію, це ще не професійно ви займаєтеся тим, ви ще чим і собі зробляєте на хліб. Ну, по суті, група для нас як ніякий смисл життя, то тобто душа там. Uh -huh. Mm -hmm. Но понятно, что заработать музыкой сложно. Ну как бы. зараз в Украине mm. дуже важко прожить, а заодно, да, душу. Ну да, да. Вот, поэтому, как бы, каждый из нас где-то работает. But вот, да, можно, да, можно этой, вот, допустим, вот, Алексей На ком заработать? Yeah. Я, я, в Гречанах в парке ловлю. Молодая. По ночам. На том, бату телефоне с собой маешь? Два. Ну, как раз только с работы сразу к вам на, на утренний сеанс позитива. То... Дивись, где можно побачить гурт Гранялоя? Вот не такого, где смесь постоянно, где вы там спускаетесь, да? То есть, там Ну, вот реп-база наша, к нам вот бывает часто, друзья заходят. Вот, и мы там проводим время, то есть, это помогает как-то просто отвлечься от всех забот, от работы. Это вы так разумеете, репетируем? Да, репетируем, да, да, да. И полностью все в соцсетях. Я зрозумею, не, ну прикольно, ты знаешь, на самом деле, ну вот обовязково. Еще раз, когда клип презентация? 23 числа. 23 мая, да. 23 утра. Я думаю, что мы обовязково тебе а запросим. Уже, это... уже після... На презентацию клипа? <laughs> <laughs> Нет, ты, а, ты, а, Раньше, Раньше приходишь я, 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 думал, ты мне хочешь пригласить на презентацию клипа. <laughs> Нет, уже после, я, уже, после я, эфира. я уже был обрадовался, думаю, может действительно сходить как-то развеяться. <laughs> Попробуй, подивись, может что-то классное сделать. Так, а де буде 20? Новий вот пап відкрився, 7,62. Все, ми знаємо. Знає. Були вчора в нас представники, до речі, була Свята. Свята яскав... вчора да, у нас. Светка, та, кстати, давній мой, мой друг, і ми давно дружимо от, со Свєта, і, я з, тобі, Пашка, і з Я Тобі відкрию невеликий секрет, Хмельницьке прийняв невелике місце. Тут куди не плюнь, тут або твій mm -hmm. друг, або твій родич, или або от скоро, или... або ось скоро познайомиться. А ти бачиш, люди, які знають, що, скажімо, так, в місті десь, якщо той десь комусь, певно, що у той десь вийшов. С, с твоим промыслом таким важким в парку, еще э, в 7.62 23 числа поприходят в сети за своими телефонами. же <связать> знают, <связать> ну, <связать> ну, что надо куда Как-то будем объяснять, я скажу, что они <связать> меня там перепутали, я, я тут артист <связать> сидел. Вот. Зразумело. Ясно все. Леша, да. какие планы на, на життя, на гурт, я не знаю, что расскажи нам, какие-то можливо секрет вас я вот. Хочете... Планы, ну, блин, у меня как так получается, что у меня всегда какие-то наполеоновские планы. Mm -hmm. Всегда вот как-то вот начинаешь смотреть вперед, что-то планировать, думать. Mm -hmm. Исходя из окружающих событий, не всегда, конечно, происходит и Як достичь хочется. того, до да, чего хочется. Ну, вот сейчас вот презентуем клип и работаем вот как раз над вторым альбомом. Mm -hmm. вот. Я надеюсь, что мы за лето успеем его как-то дописать, доделать доработать вот ну всех карт как бы открывать не буду у нас много есть как бы идеи вариантов не совсем хватает как бы сейчас в нынешнее время финансово как бы чтобы это добить но если получится возможно до конца лета мы уже накопим окончательно материал угу. если повезет Возможно, даже в этом году мы его уже и успеем презентовать. Ну, соответственно, я к вам приду скажу, что вот там. Ну мы такое, знаешь, я я просто, честно говоря, не, не знаю, как в гуртах все стоит бывает. Вот вы сделали уже у вас там два альбома, при ты там. Ну, пока сказать, один, пока один. Ну, ты приходишь, я пишу один да. альбом приходишь, там такой пр продюсер Пупкин, привет, продюсер Пупкин. Вот я Дай Леша, денег. да, я вот <laughs> дивился, я вот сухому музычку, На работу таких штук не Делали, да. Мне кажется, наверное, каждый артист так искал, таки, искал вот... такое, потому что в сознании, как бы, особенно молодых начинающих. Музыкантов формируется такое, что вот если есть продюсер, значит, все ты там будешь мега там звездой, там это по-любому схваченное будущее там. Но это в большинстве случаев как бы получается чуть-чуть по-другому. Многие артисты сами достигают успехов. Вот на примере той же хмельницкой группы Моторола, да, все знают, вся Украина знает, по сути, как бы продюсера нету. То есть, вот в основном занимаются пацаны сами и сами достигают этого результата, который вот есть. Ну, многие так. и да, я с ним пользуюсь. Каверо и кое-что такое, ты потом на Василях вас не можно зустріти? Там храня <связь> лоя, в мене Когда-то у нас был такой опыт, просто, ну, выходила замуж девочка, как, как бы, с которой мы вот, общаемся, mm -hmm. там, дружим, да, и она вот пришла и говорит, пацаны, там, вот я там замуж выхожу, там, хочу вот, чтобы там как-то это было по-молодежному, драйвово, как-то они mm -hmm. там, как обычно. Вот, и мы, как бы, объясняем, что, понимаешь, мы играем только, ну, авторские песни, то есть свои mm -hmm. собственные, да, не кавера, там, гостям может быть неинтересно. Не, у нас там все молодежь, все будет классно. Мы пришли, посмотрели, все действительно была молодежь лет 40-50. Не, ну Не, были и как бы и молодые люди, понятно, там их друзья, но были и мамы, папы, там дедушки, бабушки. Некоторые песни они воспринимали так, ну, что нам казалось, что, ну, вроде как просто культурно они там сели так. Некоторые как бы они так смотрели на нас, как будто бы, что Но когда... Уже как бы официанты по второму, по третьему, по пятому кругу подходили На там, левый. да, да, то все уже как бы все раскрепостились, все начали воспринимать нормально, как бы, то есть все пошло. Но мы приняли для себя решение, что, ну, как бы не наше это, да, то есть кавер один единственный, который мы сделали как бы это грустная тема, это на песню Танец Пингвина. Uh -huh. ну, ну ци, да, ци. Вот. И все, это единственная песня, которую мы сделали кавер. Просто песня давно перла, как бы, и когда с Андреем Кузьменко мы как бы пообщались, или можно, он говорит, да, пацаны, рубить, там, мне на впаке там приемную что мои песни там, то есть, uh -huh. Вот, и мы сделали кавер, как бы, записали на студии. когда был Андрей Живой? Так, ще наріжуваю його. Ну, класно, зараз слухай. Я, звичайно, знаєш, тему зараз таку затронула, що насправді зараз кожен співає його пісні. Я навіть скажу, що ми навіть командами, хоч ми гумористичні колективи, але також ми збираємося, там буває таке, заспіваємо його пісень. Тут таке, тут таке, давайте так, давайте все ж таки завершувати на позитивній виклик Ви і отримаємо. так, бажаємо, щоб тобі гарно пройшла презентація кліпа. Потім приходять до нас. уже с клипом что ты нам ма да. показать хочешь можешь кому-то дать и привет э, ну привет хочется, наверное передать всем телезрителям тем людям которые вот живут какой-то активной жизнью не зашились там дома да а ходят ну как некоторые а ходят по концертам по, по паркам по паркам не по паркам правда эта шутка была в парках на самом деле спокойно я сам люблю где-то гулять вот какое-то вот одиночество оно навивает какие-то и творческие мысли вот поэтому не надо ничего бояться и просто старайтесь жить в кайф себе, находясь в центре своей жизни, а не на обочине чьей-то чужой, то вы будете достигать тех нужных результатов именно лично вам. Вот. Поэтому приходите к нам на концерты и заряжайтесь вот какой-то такой вот сильной энергией, энергией свободы, да, и будьте смелыми и живите для себя. Вот и все. Правильно, сейчас тобой на сто процентов ты знаешь, Давай. обовязково, життя оно что одно, не знаю, там другое, что нет, это уже таке, то Бозя не решает. Нас, да, мы такой завжди робимо, Тик-тик, посмехнусь. Робим селфи с нашими гостями. Мы тебе дуже благодарны, что ты сегодня до нас завитал. Будем Спасибо тебя, конечно, в что пригласили. Да. Кстати, о всем том, о чем мы говорили, да, вот презентация клипа. Да. Это вот вы То один один из первых людей узнаете. Вот, поэтому <свят> о, я дякую. думаю, что как бы одними из первых, соответственно, как бы мы вот покажем на вашем канале этот клип. Цележь, о, дякую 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 вам. Дякую вам. Все, Леш, мы тебя, Спасибо. Алексей, дорогие друзья, керевник гурту Граня Лоя, что и был у нас в гостях.